Бердянске с выходом в открытое море. Вода теплая, чистая. Одно удовольствие. Дорогие друзья, мы по-прежнему с вами отдыхаем в городе Бердянске, который находится на Азовском море. Вот сейчас я хочу вам показать, как можно отдохнуть за 150 гривен в сутки в городе Бердянск. В данном случае у нас с вами частный сектор. И вот мы отдыхаем. Можно машинку поставить временно на уличной парковке. Ночью машинку ставим во дворе. Вот у нас дворовая парковочка. Здесь мы ставим машинки на ночь. Площадка достаточно большая для постановки 3-4 машин. Комплекс. Условия проживания мы сейчас с вами просмотрим. Значит, вот такой вот есть бокс кухонный. Далее жилое помещение. 2 кровати, кондиционер, окно. Телевизор, холодильник.
На борту корабля «Азовском Море» света музыка, комфортабельные столики, лучшие условия для незабываемого отдыха. Танцуем 3 часа в открытом море, друзья, подойдите, самое лучшее место.
острова Бразилии. Самый скоростной, самый безопасный галер на всем Азовском побережье.